Меня очень поразила одна штука, которую я посмотрел у всех своих коллег. Все обсудили там новогоднее поздравление Зеленского, новогоднее поздравление Путина, а я посмотрел новогодние поздравления разных лидеров. Самый прикольный был из Киргизии, Сапаров. Он просто на горнолыжной трассе, как Путин, значит, спустился на горных лыжах. Правда, без палок, катается плохо, но, так сказать, катается молодой. Значит, подкатился к микрофону и к камере, и чего-то там на своем киргизском языке, который я не понимаю, а перевода не удалось мне титры запустить автоматически. Но он, наверное, говорил, что да здравствует Киргизия, самая замечательная страна в мире, там и так далее. Вот. Но самое отличное поздравление, кстати, было у Си Цзиньпиня. Вот это просто класс, потому что Си Цзиньпинь, конечно, сволочь, та еще. Он, кстати, сволочь больше, чем Путин, потому что он серьезнее человек, чем Путин. Си Цзиньпинь как раз не дурак совсем. Вот. Он сделал на 12 минут, реально на 12 минут, потому что Путин 3 минуты говорил. Да? А 3 минуты, ну, так, если вот похихикать, то это, ну, примерно столько времени, чтобы, значит, мужчина выполнил свою детородную функцию. Примерно так это занимает. То есть вот у него поздравление в этом году там 3 минуты. Да? Вот, у Си Цзиньпиня все-таки 12 минут. Видите, значит, он это Виагру пользуется там и так далее. То есть он выдержал в 4 раза больше, чем Путин. Вот, и самое главное, он сделал классное, то есть его новогоднее обращение было абсолютно пример, как это надо делать нормальному главе государства. Да, мы понимаем, что он сволочь, да, мы понимаем, что там у них все не так красиво, как они хотят показать, но, по крайней мере, по конструкции этой речи это было абсолютно идеальное новогоднее поздравление, потому что он, во-первых, он никому не говорил, что нам надо возвращаться к старой китайской империи, которые вот там, вот помните, еще там к праотцам, которые вот строили там Китай, Великий Китай и так далее. Ну, слово «Великий Китай» он сказал, но он смотрел все время в будущее. И он говорил о том, что и сейчас в Китае уже все вполне себе, проблемы есть, но мы с ними справляемся. А самое главное, мы идем в будущее. Мы идем в творчество, мы идем там туда-то, сюда-то. То есть он показывал дорогу. А Путин нам все время рассказывает, как там у нас было при царе Горохе, и как нам замечательно никуда в будущее не идти, а вот прям сегодня в нашем дерьме жить, это в Российской Федерации. Вот, так что я всем советую, я в своем телеграм-канале выложил эту ссылочку на Си Цзиньпиня, вот, так что можете все посмотреть, кому любопытно. Там, кстати, перевод есть, вот его можно было там с переводом смотреть и понимать, что он там говорит. Вот, а Вовик, ну, вообще, кстати, Вовик больной, для тех, ну, не в смысле головой, потому что головой-то он давно больной, а он физически больной, потому что он, когда делал свое новогоднее сообщение, то у него голос был такой, что узнать его нельзя было, но на самом деле видно, что он простуженный. И даже Валерий Дмитриевич Соловей сделал у себя в телеграм-канале, значит, доктор Соловей, сделал ролик там какой-то за 20-й год и за 24-й год. И там просто два разных человека. И выглядит по-разному, и голоса разные. Вот. Но на самом деле я, конечно, не очень сильно верю, что Путин вылез с холодильника, вот, и что это там двойник за него говорил. Я думаю, что все-таки это настоящий Путин, но он был простужный. И, кстати, вот в этом госпитале, если вы прислушаетесь, он тоже простужный, он скрипит, кашляет там, и так далее. Вот. Но самое главное, что поскольку он был простужный, то вот смог только на 3,5 минуты, не дотянул даже до 3 минут 3:39. И чтобы это было не очень убого, ему сделали, значит, ролик, где сначала музычка, там показывают Кремль, там туда-сюда подводка, а потом еще 5 минут тоже опять показывают Кремль и так далее. То есть вот там сделали 10-минутный ролик, из которого 3:30 это вот его, значит, новогодняя словесная. Если можно, вот буквально в рамках 2-3 минут. У меня сегодня был разговор с Игорем Эйдманом, и он говорит о том, что в рамках этого поздравления новогоднего Путин
нарочно. Ну, вот Кириенко, видимо, подумал, что не нужно педалировать тему войны, и поэтому ее исключили из его речи. Поэтому, вот, собственно, там ничего подобного не было. И вот сразу же, там, 1, да, числа или там 2 числа он встречается с этими участниками так называемой специальной военной операции. Действительно в этом есть некая технология, то есть чтобы... Эйдман это связано как раз с усталостью там, части российского общества от этой войны. Вот вы в этом тоже усматриваете вот такую историю? Да, я усматриваю тоже такую усталость, и я усматриваю еще у них, значит, раскладку злой следователь и добрый следователь. То есть вот Путин здесь был добрым следователем, потому что он такой был, весь такой добрый, там про семью все нам говорил, давайте там дети, внуки, там так далее. А сам бобыль, никакой семьи у него не видим уже до 25 лет, ни одной фотографии, ни одного видео, ничего. Вот. Но затем выпустили они Диму Медведева. И вот Дима Медведев записал отдельное поздравление. Кстати, весь такой горный. То есть я живу в горах, но он еще загорелее, чем я, хотя сидит в Москве. Я так думал, что он или был трезвым? Если бы он записывал пьяным, то я думаю, что это было бы лучше. Потому что когда он трезвый, он еще хуже, чем пьяный. Да? И вот он был злым следователем, потому что вот он произнес все, что мы ждали от Путина, вот мы там всех разбомбим там, и так далее. Вот они разделили эти поздравления. То есть Медведев сделал жуткое, а Путин сделал такое добренькое, но затем Путин 1 числа встретился с этими военными, и им всем говорил, что мы вообще, у нас лучшая армия мира, все замечательно, всех разбомбим, ни с кем мир не заключим. Мир хотим, но только на наших условиях, то есть все нормально. И самое главное еще, вы знаете, была замечательная фраза, вот это последнее, что я вам хочу сказать. Он этим ребятам говорит, значит, ну вот понимаете, мы не можем отдать то, что типа мы завоевали. Потому что иначе же получится, что типа, а за что вы вообще здесь вот раненые-то? За что вы свои конечности, у них там ни рук, ни ног, наверное, нету. Ну, ног-то точно, наверное, нет, потому что не показывали под столом. Вот. За что типа вы принимали вот это вот, кто там погибал, кто там был изранен и так далее. То есть получается так, что вот просто чтобы угодить теперь этим бедным раненым и убитым, будем долбиться в стену до конца, и будем, значит, 40-миллионный народ Украины чморить, 140-миллионный народ России, просто чтобы вот эти люди вдруг не поняли, что на самом деле они воевали ни за что.